каким бы ты хотела побачить, ты сделаем Украину чистую, например, через 5 лет. Mm -hmm. Ну так, вот. Ну, и, вот, как ты видишь, что это должно перерасти, может? Ну, mm я немного, -hmm. Твоя mm -hmm. особая Да, хорошо, я немного вот про это уже говорила. Mm -hmm. uh, ну, вот, мне кажется, что ну, должна оставаться вот какая-то вот эта вот объединяющая уборка день. Это, потому что это классная идея, то есть мы собираемся именно один день. может быть уборка, чем может быть идея. Ну, может быть другая, другое действие, но мне кажется, что уборка как бы просто ну, основополагающая, потому что как бы сделаем Украину чистой. То есть а. не сделаем ее благополучной, не сделаем ее там покрашенной, ну и так далее. А именно сделаем ее чистой. Ну, я думаю, что просто на пять лет спокойно нам этого хватит. Ну да. общем-то, всегда найдем место, где можно поубирать. Ну и как бы, ну в принципе да, может быть любое действие, то есть там по, по благоустройству там чего-то, да. Ну я думаю, что у вас основным это могут быть там локальные проекты, а основным должна быть именно уборка, которая будет происходить реально в один день. То есть, ну я бы не хотела, чтобы это было в разные дни в регионах разных. Ну понятно, что там, если бы. у нас просто не такая большая страна, например, там, понятно, что в России в один день провести там это нереально, потому что там, ну в смысле в один, в один момент, потому что там разные часовые пояса и так далее. У нас как бы это возможно. Ну то есть это было бы классно, если бы действительно это было в один день. То есть как-то так это координировать. Ну, я думаю, что возможно это возможно проводить не так, как у нас там было в этом году, mm -hmm. что мы там меняли, да, проводить просто какие-то опросы там, и вот выбрать какой-то один день, и просто вот, чтобы люди почувствовали, что они действительно причастны к чему-то вот этому, вот. чтобы вот эта идея оставалась. Но ну, мне кажется, что мы не должны отдавать столько усилий на именно этот день. То есть надо как-то поставить его. Ну, как бы на какие-то, не знаю, может какой-то грант там выиграть, еще что-нибудь, то есть, чтобы это было проще. Ну, поскольку uh -huh. или людей отдельных сюда как бы, поставить, чтобы они только этим занимались. Ну, то есть, очень сложно получается операционная вот эта деятельность по организации акции, конкретно, uh -huh. каждый год. И мы очень много на это тратим uh -huh. времени, а в итоге, как бы, ну и ну результат он немного не окупается. То есть если первая акция на нее была очень большой, как бы влияние ее было большое, то уже вторая уже чувствует, что как бы прирост какой-то есть, но он uh -huh. как бы не соизмерим с теми вложениями, которые мы сделали. То есть больше это уже идет отдача от того, что мы хорошо себя зарекомендовали раньше. Uh -huh. То есть идет как бы по наказанию. Ну, то есть поэтому надо как-то развиваться, и вот мне кажется, что мы должны именно как-то контачить людей между собой. То есть больше работать над тем, чтобы там собирать контакты и людей этих как-то продолжать дальше знакомить между собой, то есть ну mm -hmm. как бы вот как обычно делается да и чтобы они уже сами там ну и объяснять им что вот люди вы как бы ответственны за эту там территорию вы можете здесь делать сами что хотите мы вам поможем просто и, чтобы эти люди приходили на местных да, да местных mm -hmm. мест. то есть там вот, например, на холл парка да например же. вокруг парка там вокруг города ну то есть mm -hmm. это зависит от того там ну вот например в Киеве да есть смысл по паркам там предположим разбиться и людей mm -hmm. там вот, потому что район сильно большой например уже тоже да людей объединять, вот, например, пак Партизанской славы, собрать какую-то комьюнити, такую да, громаду создать, вот именно, которая занималась бы этим вопросом, и вот они там встречались, уже как бы автономно работали, грубо говоря. То есть был бы какой-то ответственный от нашей стороны, там, uh -huh. человек, который бы там помогал, какие-то ресурсы, еще что-то, там просто опытом своим. Uh -huh. Но они как бы уже сами там продвигали какие-то идеи, что-то там делали бы, ну вот в таком плане, чтобы это вот было на, ну везде, как бы, особенно, э, ну чтобы вот регионы самостоятельно как-то развивались, чтобы они меньше зависели от центра. То есть когда мы там обеспечиваем их ресурсами, они как бы ослабляются, грубо говоря. Ну как бы mm -hmm. и в итоге, ну, немножко это не то, что мы хотим. То есть. Ну да, мы прагнули, чтобы кожен ну, сам... самостейного рума развивалась. Да, поэтому эконом. вот ну, как-то, мне кажется, на этом действии, ну, направлении работать и развивать вот, локальные проекты больше, работать не тем, чтобы люди просто там любой день его, да, пошли, уберем там, ну, собирались там в Питере пошли там что-то убрали. Ну, как бы, ну, в рамках там нашей инициативы, не нашей, тоже не важно. Mm -hmm. Просто чтобы вот, люди могли ну как понимаешь, они могут это легко сделать просто взять там, не знаю, перчатки, пакеты да пойти поубирать там чисто как для себя, в общем. Uh -huh. Ну вот, мне кажется, вот через пять лет вот как-то так должно выглядеть. То есть какая-то система вот, людей, которые просто они каждый день как бы занимаются этим, то есть в плане, ну как они не работают, они, конечно, на это, но ну, в смысле каждый день, то есть они могут любой день это сделать, а вот в один день мы просто их объединяем и проводим как бы акцию глобально. Uh -huh. То есть вот это люди, к которым ми можемо обратиться в будь момент. А от там... на твій поліот навіщо потрібна оця акція в один день, ну раз на рік, да. Тобто, ну воно ніби щороку відбувається, щось регулярне, але ну якби ну для чого брати mm -hmm. її в один день, ну на твій погляд? Ну, в принципі, ми теж теж много обсуждали. Mm -hmm. и <просу> это, <просу> ты yeah, сама yeah, yeah, yeah. Для себя? Ну, no, мне yeah. кажется, yeah. это важно, no. на самом деле, yeah. в один день, потому что ну, это больше как информационный повод, mm -hmm. то есть привлечь новых последователей, что называется. Mm -hmm. То есть у нас всегда проблема с тем, что у нас людей мало, мало приходит новых людей, и мы mm -hmm. в итоге культивируем вот это все как-то уже сами в себе, что называется. Так no, no. Как... No, в два раза приблизно мы взрослые. Да, ну, благодаря именно акции, которая no. в no. один no. день no происходит, которую мы конкретно пиарим, там э, рекламируем и плюс ко всему ее намного легче рекламировать, плюс какой-то локальный проект, то есть У -у -у. его сложно рекламировать. А тут уже как бы это на слуху, мы над этим конкретно работаем, и люди слышат, и они как бы приходят, присоединиться не только к какой-то хорошей акции, а еще к чему-то такому глобальному, да, всеукраинская акция, еще плюс, если это мир там, формию, а, это, ну, там да. вообще офигеть, класс. Ну, то есть вот они к чему-то присоединяются и чувствуют причастность свою к чему-то, ну, как к изменению мира, можно сказать. То есть там, если ты понимаешь, что... В это же время в, в, во всем мире происходит уборка, как бы ты намного как воодушевляешься этой идеей, и как бы, ну, и приятно, что вот ты не один, чисто делаешь что-то, ты как бы в сообществе людьми, то есть не только вот люди рядом с тобой вот, еще убирают, а плюс еще там весь Киев, вся Украина, там весь мир. Нет, так правильно ну, ждать в уроку. Да, вот, ну да, это же в этом году было нормально тогда. Ну вот, вот это вот, мне кажется, основная как бы, идея, это ну, акция, основная акция, ну вот. Это конкретное действие, направленное на какую-то ну цель и которая ну как бы цель ну как бы цель да практическая это убрать какое-то там место там а уже цель реальная которую мы преследуем это рассказать людям потому что есть такая акция и ну как бы не то что акция а есть такой проект который вот у которого цели намного то глобальнее на самом деле mm -hmm. и вот привлечь людей в общем основное, mm -hmm. мне кажется вот одной акции в один день